Приветствую вас на канале Клубок Желаний. В одном из видео я обещала вам показать, как я ремонтирую носочки. Я вот нашла носочек, у которого у меня протерлась пяточка. Хотя я носок вязала с добавлением довольно толстой синтетической нитки, нить не порвалась, но пряжа вся стерлась, поэтому пяточку мне нужно перевязать заново. И у меня порвался мысочек, и на подошве также протерлась пряжа. Поэтому мне необходимо половину носка перевязать. Существует несколько методов ремонта носков. Например, можно заштопать, можно носочек весь распустить, до пяточки перевязать заново. Но мне лень перевязывать пол носка, поэтому я использую немножко другой метод. Если у меня протерся носочек в этом месте, я разрезаю прямо посередине носок, отрезаю вот это ненужное, набираю петельки и вяжу мысочек заново. Только, девчонки, очень важно отрезать побольше, потому что если вы вот здесь мало отрежете, а тут будут гнилые нитки, то в этом месте у вас опять порвется. Поэтому не жалейте, отрезайте половину и перевязывайте весь мысочек. Если порвалась только пяточка, я разрезаю чашечку вот в этом месте, распускаю полностью чашечку, распускаю пятку и вяжу пятку заново. В зависимости от того, какого результата мне необходимо добиться, пяточку я вяжу разными способами. Я распустила пятку и маркерами пометила место, где у меня была чашечка. А вот эти петельки, это петли, которые я добавляла в половинку кромочной при вязании носочка. Вот в это место. Первый вариант, когда я вяжу пятку поворотными рядами, вот эти петельки я добавляю в одну половинку кромочной, при помощи иголки пришиваю трикотажным швом, а чашечку могу вывязывать двумя способами. Первый способ, когда я чашечку вяжу от мыска к резинке и соединяю ее с пяткой вот в этом месте трикотажным швом. Или могу вязать чашечку обыкновенно от резинки к мыску, и тогда соединяю подошву и чашечку вот здесь также трикотажным швом. Этим методом я пользуюсь в том случае, когда пятка у меня распущена не до конца, потому что когда я вязала носочек, вот эти петельки я добавляла только в одну половинку кромочной, поэтому вот сейчас я вяжу только полкромочной. И чтобы здесь было красиво, то мне необходимо вот эти петельки пришить именно иголочкой в половинку кромочной. Но если же я распускаю пятку до конца, то я могу вязать пятку сразу же, присоединяя вот эти вот боковые петельки, и тогда у меня здесь получится не половинка кромочной, а будет такая косичка видна. Чашечку также я могу вязать двумя способами. Или от мыска, а здесь присоединить пятку к чашечке при помощи трикотажного шва. Или могу вязать наоборот, от резинки к мыску и присоединить здесь чашечку к подошве также при помощи трикотажного шва. В этом видео я вам расскажу только про один вариант перевязывания стенки пятки, когда пятка распускается до конца и вяжется сразу прибавлением вот этих боковых петелек. Мне кажется, этот вариант более распространенным, потому что если вы не подберете точно такие же нитки, а возьмете какие-то ниточки похожие по цвету, то вы перевяжете всю пяточку, и у вас пятка будет другого цвета. Я снимала видео, где показываю все методы перевязывания пятки, но оно у меня получилось очень длинное. Если вам интересно посмотреть полный вариант видео, то я оставлю вам ссылочку под видео. Обязательно посмотрите. Когда я вязала носочек, после вывязывания пяточки, в кромочные от пятки я добавляла петельки, чтобы вязать носочек по кругу. И вот на этой пряже очень хорошо видно вот эта вот петелечка. Вот она. Это кромочная. Вот она, кромочная.
А вот эта следующая петелька, это те петли, которые мы добавили в кромочные. И нам чашечку необходимо распустить вот именно до этого места. Вот до сюда. На чашечке сейчас у нас 10 петелек. Сейчас я для вас, чтобы вам было понятно и видно, отмечу этих 10 петелек. Вот эта петелька, которая набиралась из кромочных. Вот первая петля с чашечки. И вот это первая петелька, которую я отмечу для вас. И отмечу я 10 петелек. И вот это место до этих петелек нам необходимо распустить. Надену эти петельки на булавочку, чтобы нам не мешалась спица. Разрежем ниточки на чашке вот в этом месте и распустим все ниточки. Вот эти все нитки нам необходимо распустить. Вот высвободила я все свои петелечки. И теперь распускаю чашечку в обратную сторону. Все, чашечка полностью распущена, но мне не устраивает качество вот этих ниток на пяточке, поэтому я распущу пяточку немного дальше, чтобы избавиться вот от этих не очень хороших ниток. И обратите внимание, когда мы распустили пяточку, вот тут освобождаются петельки, которые были набраны в кромочную. И когда мы будем перевязывать пяточку, мы эти петельки присоединим к пятке.
И так распускаем дальше. И вот посмотрите, сейчас высвобождаю я вторую петелечку. Теперь у меня 2 петельки, которые были набраны из кромочных. Пятку я распустила полностью. Вот эта ниточка, это нитка, которая у меня осталась от распускания пятки. А вот эта нитка, это нитка, которая у меня шла вот здесь вот с подошвы. Пяточку начинаю вывязывать вот в этом месте, где у меня остался хвостик от распускания пятки. Беру новую нить и первую петельку провязываю лицевой. И все петли вяжу лицевыми. Дохожу до последней петельки, и мне к этой петельке необходимо прикрепить вот эту петельку первую, которую мы освободили из кромочных. Для этого мне необходимо их провязать вместе за заднюю стенку. Но чтобы петля не была перекрещенная, мне необходимо, чтобы обе эти петельки лежали левой стеночкой вперед, одна и вторая, и провязываю их вместе за заднюю стенку. Первую петельку мы прикрепили. Так как я вяжу бабушкиными петлями, то при провязывании кромочной петли я ее буду переснимать вот таким образом, чтобы сразу переворачивать стенку петли, чтобы в следующем ряду, когда мне необходимо будет провязывать 2 петельки вместе, мне было вязать их гораздо проще. И вяжу все петли изнаночные. Дохожу до последней петельки, и мне необходимо эту петельку провязать вместе вот с этой первой петлей, которую мы освободили из кромочной. И чтобы у нас петелька не была перекрещена, мне необходимо ее перевернуть правой стеночкой вперед и провязать вместе вот с этой петелькой, которая была освобождена из кромочной, изнаночной петлей. С этой стороны первую петельку мы присоединили. И далее я буду кромочную переснимать вот таким способом, чтобы перевернуть сразу стенку петли, чтобы мне в следующем ряду было удобнее ее провязывать с петлей, которая была присоединена к кромочной. И вяжем все петли лицевые. Дохожу до последней петельки. Она у меня лежит так, как мне нужно, левой стеночкой вперед. Я провязываю 2 петельки вместе лицевой петлей за заднюю стенку. Вторую петельку я присоединила. Кромочную снимаю, переворачивая стенку петли, и вяжу все петли изнаночные.
Дохожу до последней петли. Она у меня перевернута уже так, как мне надо. Правой стеночкой вперед. И провязываю 2 петельки вместе изнаночной петлей. Вот вторую петельку мы присоединили. Снова снимаю кромочную, сразу переворачивая ее другой стенкой и вяжу все петли лицевые. И так вяжем далее стенку пятки до тех пор, пока вот эти все боковые петельки мы не присоединим к кромочным. Стенку пятки я довязала. Вот такая кромочная в виде косички у меня получилась, и петельки добавлены ровно и незаметно. С другой стороны кромочная также в виде косички. И теперь мне необходимо начать вывязывать чашечку. Все количество петель, которые у нас сейчас на вот этих 2 спицах, нам необходимо разделить на 3 спицы. У меня сейчас 32 петельки. 10 петель я оставлю на среднюю спицу для вывязывания чашечки. Столько же, сколько петель у нас на булавочке. А на боковых спицах у меня останется по 11 петель. И чашечку я могу вывязывать 2 способами. Первый способ, когда чашечка вяжется обыкновенно по направлению к мыску, а соединение петелек чашечки и петель подошвы происходит вот в этом месте при помощи иголочки трикотажным швом. Или могу вязать чашечку в обратном направлении от мыска, и тогда соединять петельки буду вот в этом месте трикотажным швом. Я больше люблю именно второй метод, потому что если у вас не получится аккуратно соединить петли на подошве, то они могут ощущаться. А если же мы соединяем петельки вот в этом месте, если у вас не получится аккуратно их соединить, даже если вы их соедините как-то через край, то в этом месте ничего ощущаться не будет. Поэтому сейчас я вам покажу метод вывязывания чашечки именно от мыска, и соединять петельки буду вот здесь трикотажным швом. Теперь я начну вывязывать чашечку. Основная ниточка идет вот с этой стороны. 10 петелек, которые мы оставляли на булавочке, я переодену на спицу. И вяжу все петли лицевые до последней петельки. Вот в этом месте хорошенько подтяните. Дохожу до последней петли, и вот эту последнюю петлю с правой спицы мне необходимо провязать с первой петлей с левой спицы вместе. Для этого я одеваю вот эту последнюю петельку вот таким образом левой стеночкой вперед, и мне необходимо их провязать обе вот так лицевой петлей за заднюю стенку. Мне нужно это для того, чтобы у меня вот здесь с одной стороны и с другой стороны образовывались вот такие вот косички. Переворачиваю на изнаночную сторону и вяжу все петли изнаночные. Дохожу до последней петельки, и вот эту петельку с правой спицы мне нужно провязать вместе вот с этой петельки с левой спицы. Для этого я последнюю петлю с правой спицы одеваю вот таким образом правой стеночкой вперед и провязываю их обе вместе изнаночной петлей. Вот петельку мы присоединили. И так вяжем все остальные ряды.
Первую я снимаю как кромочную. Остальные петли вяжу все лицевые. Дохожу до последней петельки, одеваю ее на левую спицу левой стеночкой вперед и провязываю обе петельки вместе лицевой петлей за заднюю стенку. Изнаночный ряд вяжу все петли изнаночные. Первую снимаю как кромочную. Дохожу до последней петли, одеваю ее на левую спицу правой стеночкой вперед и провязываю обе петли вместе изнаночной петлей. Вторую петельку мы прикрепили. Снимаю первую петлю как кромочную, остальные петли провязываю все лицевыми. Дохожу до последней петли, одеваю ее на левую спицу левой стеночкой вперед и провязываю обе петли вместе за заднюю стенку. Изнаночный ряд вяжу все петли изнаночные, первые снимаю как кромочную. Дохожу до последней петельки, одеваю ее на левую спицу, переворачивая правой стеночкой вперед и провязываю обе петельки вместе изнаночной петлей. Третью петельку мы прикрепили. И так вяжем чашечку до тех пор, пока вот эти все петельки боковые мы не прикрепим. Довязала я чашечку до конца. На одной спице у меня 10 петель, и на второй у меня спице также 10 петель. Вот в этом месте у меня сейчас хвостик. И теперь я начну соединять эти петельки с помощью иголочки. Соединяйте, как вы привыкли. Сейчас я покажу, как делаю это я. Первый стежок я делаю таким образом. Ввожу иголочку вот в эту петельку, в противоположную от хвостика. Вот таким образом изнутри наружу. А второй стежок делаю в обратную петельку, вот в эту. Также вот так. Изнутри наружу. Соединила я две первых петельки. И теперь начинаю сшивать обычным образом. Ввожу иголочку вот в эту петельку, вот таким образом, с лица на изнанку, ее сбрасываю и вывожу в следующую петельку с изнанки на лицо за правую стеночку. И ниточку подтягиваю. Следующий стежок мне нужно сделать вот в эту петельку, ввожу иголочку с лица. Теперь ее могу сбросить, а вывожу в соседнюю петельку с изнанки за правую стенку. И ниточку подтягиваю. Следующий стежок делаю снова в эту петельку с лица. Сбрасываю ее, а вывожу иголочку в соседнюю петельку с изнанки за правую стеночку. И ниточку подтягиваю. Снова ввожу иголочку вот в эту петлю с лица.
петельку сбрасываю, а вывожу в следующую петельку, в соседнюю, с изнанки на лицо за правую стенку. Ниточку подтягиваю. И так продолжаю. Ввожу иголочку в петельку с лица, сбрасываю ее, вывожу иголочку в соседнюю петельку с изнанки на лицо за правую стенку. Ниточку подтягиваю. Ввожу иголочку с лица в петельку. Теперь ее могу сбросить, а вывожу в соседнюю петельку с изнанки на лицо за правую стенку. И так соединяю все петельки. И вот последние петелечки у меня остались. Вот делаю так. Ввожу с лица, вывожу за правую стеночку наружу. Здесь также ввожу с лица, вывожу наружу за правую стеночку. И вот эти две петельки оставшиеся, здесь ввожу с лица, и вот эту петельку также ввожу с лица. Все петельки затягиваю. И вот у нас получился вот такой шовчик. Так, все ровно, красиво, место стыка совершенно не видно. Убираем ниточку внутрь, и наша пяточка готова. Теперь я отрежу мысок, надену петельки на 4 спицы и начну вязать мысок заново. Беру новый моточек, добавляю к нему синтетическую лавсановую ниточку. И начинаю вязать наш мысочек заново. Вот такой носочек у меня получился. Место стыка старых и новых ниток на мыске совершенно не видно. Кромочная на пяточке вывязана в виде косички, петельки в кромочные добавлены незаметно. Чашечка связана, как будто я ее вязала обычным образом. И петельки на пяточке соединены незаметно. Ремонтируйте свои носочки таким же образом
и никто никогда не догадается, что это не новый носочек. Если это видео было полезно для вас, подписывайтесь, ставьте лайки, я буду очень рада вязать вместе с вами.